Всем привет, меня зовут Алина Федорова, добро пожаловать на мой канал. Сегодня, ребят, будет нетипичная тема, сегодня мы поговорим о серьезных вещах. Как я вам говорила, о том, что несмотря на то, что большинство моих видео на канале не имеют такой, несут более развлекательный характер, то есть это влоги, уход, косметика, одежда и тому подобное, но тем не менее иногда я буду выпускать видео более серьезные, то есть мне все равно хочется говорить о каких-то важных вещах, действительно то, что имеет какую-то ценность, и о каких-то вещах, которые могут каким-то образом кому-то помочь. Пользуясь тем, что меня смотрит такое количество людей, я считаю, что я просто обязана говорить о каких-то таких вещах, и в данном случае я хочу поговорить о панических атаках. Это довольно узконаправленная тема, я понимаю, что она не станет популярной на YouTube, но если мое видео поможет хотя бы одному человеку, я буду считать, что я записала это видео не зря. Панические атаки — это очень неприятная вещь, особенно для человека, который никогда не слышал об этом, и с которым это произошло, для него это вообще будет чем-то ужасным, как было со мной. И я сегодня с вами поделюсь своим опытом, расскажу, во-первых, вообще, что такое панические атаки, какая там симптоматика и как я с ними справлялась. Я не знаю почему, но многие люди не знают о том, что такое панические атаки. До сих пор я могу там встретить человека, если я где-то скажу там про панические атаки, люди вообще не поймут, о чем я говорю, и для них паническая атака, это, знаете, будет что-то такое, ну, знаете, когда люди говорят: ой, там со мной такое произошло, у меня была просто паника, у меня случилась паническая атака. И знаете, люди не воспринимают это всерьез. Это как будто имеется в виду, что человек, ну там, распереживался, что-то там, но это не воспринимают как заболевание какое-то и как бы не понимают вообще серьезности всего этого. Часто выражение паника, паническая атака люди могут употреблять просто так. Да, до сих пор много людей, они не знают, что это такое. И дело в том, что я тоже не знала о том, что это такое до 22 лет. Что такое паническая атака? Еще другими словами, это называется вегетативный криз. Это нарушение вегетативной системы, когда в кровь человека вырабатывается огромное количество адреналина, такая лошадиная доза, и когда человек начинает переживать всю симптоматику, какую бы он бы переживал в какой-то экстремальной ситуации. Например, да, вот представьте себе на секунду, что вы открываете глаза и просто оказываетесь на краю крыши небоскреба. Что вы будете испытывать? Это будет ужас, это будет дикий страх, у вас будут потеть ладошки, у вас будет сердце выпрыгивать с груди, либо же оно может наоборот, знаете, как будто замереть, вы его не будете ощущать. У вас могут просто как будто парализоваться все тело, вы его просто можете перестать ощущать. Может закрутиться голова, разболеться, можно потерять сознание. Это разные симптомы могут быть, когда человек испытывает страх. Паническая атака — это такое расстройство, которое вызывает все те же симптомы, но просто на ровном месте. Вы можете просто идти себе спокойно по улице, и у вас может произойти такой приступ. Когда человек не понимает, что с ним происходит, когда он не знает вообще, что такое паническая атака, и когда он начинает это все испытывать, он вообще не понимает, что с ним происходит. Он испытывает всю симптоматику, и часто люди думают, что у них сердечный приступ, что у них там приступ астмы, либо там какое-то другое заболевание. Они вызывают скорую помощь, и врачи часто не находят никакого подтверждения этому, и часто сами врачи даже не знают, что это паническая атака. Вот такие у нас бывают врачи. Также есть еще одна очень ужасная вещь в этом всем, что когда человек начинает страдать паническими атаками, у него усиливаются страхи. То есть любой страх человека можно умножить на 100. Если человек боится там замкнутого пространства, например, если ему некомфортно, да, находиться в помещениях, нет, я не говорю, что у него клаустрофобия, нет, просто есть предрасположенность к какому-то страху. Кто-то боится больше высоты, кто-то боится больше быть в замкнутых каких-то пространствах ограниченных. И когда у него начинается это расстройство, это все усиливается еще сильнее и доходит просто до какого-то безумия. Почему происходят панические атаки? Это расстройство начинается у людей, когда они на протяжении какого-то долгого периода времени испытывают какие-то стрессы. Происходят, да, там проблемы какие-то без конца, и человек в себе это все копит, держит, и потом в какой-то момент это выливается в паническую атаку. И когда это с вами происходит, вы не понимаете,
понимаете, почему это произошло. То есть вам кажется, да, я вроде бы и даже и не нервничал в последнее время, и вроде бы все хорошо, а на самом-то деле вы, возможно, на протяжении там нескольких лет у вас был просто сложный период в жизни, были проблемы на работе, проблемы там с мужем, еще с кем-то, и вы просто были в каком-то стрессе постоянно, либо что-то вы в себе подавляли, и потом это находит выход, вот это вот все отрицательные эмоции выливается в этот вегетативный криз. Либо же, наоборот, это может произойти какое-то резкое потрясение в жизни. Вот что-то произошло ужасное, и у человека тоже это могло спровоцировать паническую атаку. Почему я говорю о том, что я просто обязана была записать это видео, и почему каждый человек должен знать о том, что такое панические атаки? Потому что, когда у человека это происходит, это безумно страшно, человек не понимает, что с ним происходит. Это вообще мучительно. Я же говорю, люди думают, что не сходят с ума, не понимают вообще, к кому обращаться и что делать. И когда человек осведомлен, что бывает такое, и он может предположить, что у него это происходит, и когда он быстро диагностирует у себя это очень облегчит жизнь. Конечно же, я и врагу не пожелаю, чтобы кто-то переживал панические атаки, но не дай Господь, если вдруг с вами, либо с вашими близкими это может произойти, вы будете осведомлены в этом. Почему это произошло у меня? Это было вот спустя где-то 2 года, как я переехала в Штаты. И мне кажется, что так как это был, пожалуй, самый сложный период в Америке, это был период адаптации, и было много каких-то проблем, пока я привыкала, и мне кажется, что я все это в себе держала, знаете, подавляла, и в какой-то момент это вот вылилось мне в такую паническую атаку. И просто вот, знаете, как на ровном месте. Это не то, что у меня было такое, ах, ну вот, я перенервничала там вчера, а сегодня у меня случилась паническая атака, и я связала 2 этих события. Нет. Сейчас вам расскажу про свой первый приступ. У меня было только 2 сильных приступа. Больше не было, хотя есть такие люди, которые переживают приступы буквально каждый день. Есть и такое, это вообще ужасно. Я страдала паническими атаками, наверное, в течение полугода. Почему я говорю так, да, у меня было всего лишь 2 приступа, я говорю, что это было полгода. Потому что панические атаки — это не только сам приступ, это еще, знаете, такой постэффект от панической атаки. Вы чувствуете все время тревожность, и я даже не знаю, что хуже. Сам приступ, либо вот это вот чувство тревоги, которое просто сопутствует этому всему. Это можно сравнить, наверное, вот, знаете, когда вы не можете успокоиться, когда вы все время переживаете, когда вы вот такой дерганый, постоянное чувство тревоги и без причины. У каждого человека, да, есть какие-то стрессы, какие-то переживания, но не каждый день и не настолько. А тут вы просто каждый день ходите как на взводе и понимаете, что ничего вроде бы у вас такого не произошло, что могло спровоцировать это. И вот эта вот беспричинная тревога меня преследовала где-то полгода. Это просто было ужасно. Еще такой очень важный момент. О панических атаках я где-то узнала за месяц до того, как со мной произошла паническая атака. Просто наш один знакомый начал рассказывать о том, что вот у него произошла паническая атака, что они вызвали скорую, что он думал, что это сердце. И когда он мне об этом рассказывал, я впервые услышала вообще этот термин. Для меня это что-то было такое непонятное. Я, если честно, не до конца тогда поняла вообще, что это такое. Ну да, я послушала, ну и как-то забыла. И тут через месяц со мной это происходит. Я, кстати, очень благодарна Вселенной, слава Богу, что вообще я тогда узнала, что мне дали эту информацию, даже пускай вот так вот мимолетно я услышала, но это мне очень-очень помогло, когда со мной это произошло. Где-то накануне я заболела, у меня была какая-то простуда, и я помню, что перед тем, как лечь спать, я решила выпить там таблеток. Это было что-то стандартное от простуды. Я это приняла и легла спать. Потом я просыпаюсь среди ночи от того, что я ощущаю, что мое тело как будто горит, как будто у меня был жар, и я помню, я пошла на кухню искать градусник, чтобы измерить температуру. Пока я нашла этот градусник, я помню ощущение, что у меня нарушается координация, как будто у меня ноги переплетаются, такое какое-то состояние, как будто я сознание сейчас буду терять. И у меня начался дикий страх. Я тут же начала будить Женю, и потом после этого началась самая жесть. Я не могла сначала объяснить даже толком, что со мной. Я говорю: Женя, встань, пожалуйста, мне плохо. Потом у меня начинает бешено биться сердце. Я стою на месте, а у меня сердце так бьется, как будто я пробежала какой-то марафон там.
вот настолько, оно просто выпрыгивает, а ты стоишь себе на месте, и само осознание того, что ты вроде бы ничего не делала такого, а у тебя сердце выпрыгивает из груди, ты понимаешь, что это ненормально, что это что-то неадекватное, что, наверное, у тебя что-то с сердцем. Я просто стою и вообще в шоке. И оно у меня так выпрыгивало, что в какой-то момент у меня начало там гореть. Знаете, я ощущала, как будто у меня в груди все горит. Потом наступил момент, когда я понимаю, что я не ощущаю сердце. Вот знаете, оно стучит, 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 а потом резко, как будто оно застыло. И я в тот момент так, я думаю, я что, умираю? Это все уже? Это мне сейчас смешно, ребят. Но в тот момент я испытывала просто дикий ужас. Я в тот момент на полном серьезе была уверена, что я умираю. Я перестала ощущать свое тело. У меня началась деперсонализация. Это такое чувство неприятное, когда вы не ощущаете своего тела, как будто вас парализовало, и как будто ваше тело — это не ваше. Это знаете, как описывают, когда там душа из тела выходит, человека покидает, и я такая думаю, ну все понятно, это моя душа, наверное, меня уже покидает сейчас. Я просто Жене кричала, говорила, все, я умираю, я умираю. И я даже не верила, что меня скорая спасет. И еще в тот момент я пыталась в своей голове анализировать, что со мной происходит, вернее, что спровоцировало это состояние. Я думала, может, это сердце, сердечный приступ сейчас, либо же я выпила там таблетки накануне, а может, у меня какая-то аллергия, а может, я не те таблетки выпила какие-то, либо еще что-то, возможно, не просроченные. И я думала, как Жене объяснить свое состояние, пыталась как-то на пальцах ему рассказать, чтобы он смог, если что, это рассказать врачам, чтобы если вдруг я там отключусь, эта информация им поможет, чтобы меня спасти. Настолько у меня были сумасшедшие мысли на тот момент. Я потом вспомнила вообще случайно про паническую атаку. Вообще, она у меня просто промелькнула, эта мысль в голове. Я просто говорю, Женя, можешь, пожалуйста, найти мне какую-то информацию о панических атаках? Что это такое? Прочитай мне симптомы. И что вы думаете? Моему удивлению просто не было предела. Он мне начинает читать вот симптомы, у меня все совпало. Вот все, что там перечислялось, у меня было все. И это меня как-то успокоило. И в тот момент я поняла, что это на 100% паническая атака. Приступ у меня прошел не сразу. Вот этот вот пик, да, он прошел, но был неприятный постэффект. Меня и трусило, тревожность была. Было очень много таких неприятных моментов. Даже после того, когда я осознала, что это паническая атака со мной происходит, все равно было очень неприятно. И какой была моя ошибка, когда я решила, чтобы уснуть, что мне нужно выпить снотворное, что якобы я смогу нормально спать. Когда я выпила таблетку снотворного, да, я как будто начала засыпать, но адреналин, которого у меня было много в крови, он не позволял мне полностью уснуть. И я была просто в каком-то непонятном вообще находилась состоянии. Вроде бы я и отключаюсь, а в то же время меня подтрушивает. Я даже не знаю, как это описать, это состояние, но это было очень неприятно. И я была в этом состоянии практически всю ночь. Поэтому да, если вдруг такое с вами произойдет, не пейте снотворное. Потом со мной произошел второй раз тоже приступ. В тот момент мне казалось, что я просто схожу с ума. Да? Если первый раз я думала, я умираю, второй раз мне казалось, что у меня что-то с головой не то, это же ненормальное что-то. После второго приступа я пошла к врачу. Я считаю, что в такой ситуации это вообще самое верное решение. Когда я рассказала об этом, она не удивилась, как и все американцы. Она говорит, ну это да, это распространенное явление, панические атаки, да, неприятно, но это проходит, это лечится. Выписала мне 2 вида таблеток. Одни какие-то успокоительные, которые помогают уснуть, а второе какое-то сильное лекарство, которое она сказала, ну поможет при приступе, но оно вызывает привыкание. Поэтому я для себя решила, что я буду принимать то, что послабее для спокойного сна. А сильное лекарство я решила оставить так, на всякий случай, если вдруг мне прям очень станет плохо, что я буду спокойна и буду знать, что у меня там все-таки что-то есть для того, чтобы помочь себе. Я полностью закончила таблетки, которые послабее для спокойного сна, а те нет, те мне как-то и не понадобились больше. То есть да, у меня была тревога долгое время еще, но приступов у меня больше не было. В период моих панических атак у меня начала развиваться клаустрофобия. Вот я помню, мы поехали на природу с палатками, и я не могла ночью находиться в палатке. Я проснулась среди ночи от того, что мне просто нечем дышать, что я как будто задыхаюсь, и мне страшно. Я всегда не любила замкнутое пространство. Я знала, что у меня есть
предпосылки клаустрофобии, но я ею никогда не страдала. И тут вот в этот период я поняла, что у меня развилась клаустрофобия. Есть такое, что когда у людей панические атаки, они боятся ездить там в метро, в транспорте. Некоторые люди боятся находиться среди людей, а есть люди, которые наоборот начинают бояться быть одни. В зависимости от того, к чему человек склонен испытывать страх, вот эти вот панические атаки, они это усиливают и развивают как прям болезнь какую-то, фобию, вернее. Если бы не Женя, я бы с этим, наверное, долго еще справлялась. Он всегда меня поддерживал. Во-первых, он изучил всю эту информацию тоже о панических атаках, и он меня всегда отвлекал. Я могла с ним поговорить об этом. Если мне нужно было выговориться и сказать: Жене, так, я чувствую тревогу, мне сейчас плохо, я могла ему это рассказать. Вообще очень важно, когда ты можешь человеку нормально рассказать о своих переживаниях, чувствах, и когда он тебя не осуждает, а когда он понимает, что с тобой происходит, человек тебя выслушает, пожалеет. Но лучше всего, когда близкие люди не прям сочувствуют тебе, говорят: ой, бедная, несчастная, нет, а когда они, понимая всю ситуацию, наоборот, тебя поддерживают и пытаются как-то отвлекать от этого. Также мне очень помогло то, что я сама отвлекалась, я много работала. Я пыталась, наоборот, себя загружать какой-то работой, какими-то делами, и когда я отвлекалась, я уже не думала про свое состояние, про эту тревогу, и просто как-то само собой оно и прошло у меня, потому что я на этом не акцентировала внимание. Я как будто научилась жить с этим, не обращая на это внимания и, наоборот, пытаясь переключить внимание на какие-то другие вещи. Если чувствуете, что начинается тревога, к приступу все идет, очень здорово заняться спортом. Давайте еще раз подытожим все-таки, что же помогает с этим справиться. Во-первых, осознание того, что с вами происходит. Я изучила много литературы, много статей на эту тему. Я поняла суть этого всего. Мне это очень помогло. Когда вы знаете, что вы не умираете, что вы не сходите с ума, что с этим можно жить, что от этого можно избавиться, это уже очень успокаивает, и мне кажется, что это уже половина решения этой проблемы. Дальше тот факт, что этим страдает много людей сейчас. Я наткнулась на множество тоже видео, блогеров разных, у которых тоже были панические атаки. Это и различные публичные люди, много людей, которые занимают серьезные должности. Это может произойти абсолютно с каждым. Поэтому, да, тот факт, что вы не одни такие, это тоже все-таки успокаивает. В-третьих, это поддержка ваших родственников, вашего мужа, либо тех людей, которые находятся рядом с вами. Очень важно, чтобы они тоже изучили информацию об этом всем и правильно вас поддерживали. Нужно пойти к врачу. Это самое основное, потому что есть люди, которые боятся, которые стесняются, которые не хотят признавать, что у них что-то не так. Особенно, знаете, есть люди, которые боятся, мол, ой, если я пойду к психотерапевту, это будет говорить о том, что я какой-то ненормальный, психически больной и так далее. И они не хотят этого и всячески избегают. Но ни в коем случае, ребят, нельзя так к этому относиться, это ваше здоровье. Панические атаки, они ничего общего с какой-то шизофренией не имеют. Это совершенно разные вещи, это вегетативная система. В любом случае вам нужен будет совет квалифицированного врача, который вам подробно расскажет, что с вами происходит, который выпишет вам лекарства, которые могли вас избавить от этого приступа, если вдруг у вас не получится справиться самостоятельно. Ну и отвлекаться. Нужно всячески себя отвлекать, нужно заниматься любимым делом, каким-то хобби, работой, спортом, чем угодно. Не нужно заниматься самокопанием и перестать анализировать ваши ощущения, потому что получается такой, знаете, замкнутый круг. Когда человек слишком много думает о своих переживаниях, об этом всем, у него еще больше нагнетается страх. И в итоге панические атаки, они как будто усиливаются, и все по кругу идет. Все зависит только от вас. Это большая работа над собой. Это такое заболевание, которое вы просто вот так одной таблеткой не вылечите. Нужно отвлекаться и не копаться в себе, и тогда оно само собой пройдет. Помните о том, что здоровье в нашей жизни самое главное. Если не будет здоровья, не будет ничего. Поэтому цените себя и не нервничайте по пустякам. И помните, что если происходит какая-то стрессовая ситуация, напоминайте себе, что ваше здоровье на первом месте, и на самом-то деле, может, та проблема, которая вам кажется проблемой, не такая уж это и проблема, и может, это не стоит того, чтобы
чтобы вы портили свою нервную систему, а потом это могло выливаться в какие-то более серьезные заболевания. Я очень надеюсь на то, что никто из вас на своем опыте не узнает о том, что такое паническая атака. Но в любом случае осведомлен значит вооружен. Всем спасибо за просмотр. Если у вас остались какие-то вопросы по теме, спрашивайте, и я буду стараться на все отвечать. А мы с вами скоро увидимся. Всем пока!